Егор, Про это я это видеоурок. На видео? Что расскажешь, твои починки зря прошли? Да, ну прям. Он же работает. Ну да, Тут просто надо настраивать. подкрутить в тапочках еще. Да, Ты так. модный инструктор, я смотрю. Я очень модный. Чтобы не употеть на этом дроне. Мини-обзорчик. Сейчас смотреть, Это что Honda будет. Tact. Ей уже лет 15, наверное. Это мой первый мотик. И он еще простоял еще лет 10, наверное. И вот мы его починили, в Барнаул привезли. Ты проголодался, сухпайок. Что тут есть? Вот тут эти спички Тут, кстати, несгораемые есть. очень много всякого. Я даже не знаю, как этим Давай пользоваться. все выкладывай и выбирай. Повидло вам, пожалуйста. Вот это Ложечки. точно будем греть все. Да. Фрикадельки. Вот они Кирюхе нравятся, мне нет. Жвачка даже есть армейская. Да. Если что, вдруг, да. Там мясо с фасолью, да. Фаршка. Вот фарш, мне кажется, вкусный. Так, вот тут теперь надо правильно завернуть. А Что как? ты будет? Давай гречку, она вкусная, правда. Говядина. А, то есть большие загибаешь, маленькие оставляешь, а маленькие это ножки, да? Или наоборот? Все это. Все в обратно, то есть загибается ничего сложного. Сюда ложишь этот. Покажи, откуда ты это знаешь. Я мечтал об этом, но я разорвешь. не думал, что это будет в таких условиях. Ну что, почти на природе. Ты... Она... А, на тебе Нет, она не потухаемая, конечно. Блядь. Интересненько. Вот такой сяк-то. Вот что-то. Ну ты потушил опять. Думаешь? Да. Попутчика номер 3. А, тут что? Запах очень интересный. Оно уже мокрое, однако. Сейчас обожжешься. Клади. Что-то мы вообще ложки. Киря! Помоги ему. Мы 4 уже спички истратили и не можем. Все, ждем минут 5. Мини-история этого мотика. Этому мотику уже лет, наверное, 15. У меня еще на нем моя тетка гоняла. И потом какое-то время я. И, короче, что-то он сломался, я не знаю. В общем, он стоял в гараже, наверное, лет 7 или что-то такое. Короче, мы потом его забрали в Барнаул. И вот сейчас починили. Ну, кстати, он вчера завелся. Ну, типа его Егор сделал. И Кирюха даже съездил в центр на нем. 40 км в час, ну, доехал нормально. Прям Я не подготовились к ремонту. Да. Вот тебе, пожалуйста, там еще, если что, есть. Это Белиссимо. явно русская кухня. Расскажи хоть, что там сломано, я не понимаю. Я тоже. Мы сами еще не нашли. Макс, Обалденно. скажи, что ты сказал про шаурму? Про шаурму. Ну блин, ну типа вот это просто бомба, прям реально. Вот съел 2 порции, как бы они небольшие особо сильные. Но ты наелся просто в хлам. Нашел? Это тот самый автодромчик, на котором я тренила. Тут вон есть другие ребята. Птичка кончилась. Ха-ха, еще не сдали, я-то сдала. Классный инструктор, идите ко мне учиться. Я вас всему научу. Классный И как инструктор, тормозить, конкурсы интересные. как тормозить пальцами об тормозной диск, и как толкать мотоцикл, сидя на нем. Дешево и сердито. Дешево и сердито, всегда в дождик будете кататься. Сцепление держу, что еще надо? Ну вот Катюха, наверное, тоже знает, что уже не так. Да. Даже я тоже уже понял. Ну представь, ты поедешь с высунутой подножечкой. И вот заходишь влево повернуть. Такие классные ощущения на правый бок потом происходят. У меня были ощущения на правый бок. Второе занятие уже девочка катает А это ЖК. подожди, это же... Не в каждой школе это делается. И еще раз приходите к Егору. Ну что, Кирюх, процесс идет. Скоро. Скоро? Что думаешь? Ничто не понимаю. Думаешь, зафурить что? Мне кажется, нет. Знаете, что делаю? Я наступила на жвачку, а теперь с педали газа и тормоза ее отклеиваю. Вообще пипец. Вот что значит девочка за рулем, да? Но он никогда в жизни не чистился, если. Мы починили! Починили? Да. Я вон, смотри, сколько уже выхлопал так.
Слушай. Вообще воняет. Поэтому мы сидим в тачке. Как еще раз это называется? Домиксид. Домиксид. 2 бутылька залили и прогрели трубу. Спустя пару часов решили пилить. Идея изначальная. Сюда входит, быстро, сюда выходит, потом идет сюда. А, вот здесь, смотри, подпор у него. Вот почему он не работает. Да. Вон, он забитый почти. Вон, сними вот этот момент именно. Вот тут. Вот что значит японский мопед оригинальный. Фиг еще его вскроешь, блин. И все очень классно, супер сделано. Вот, короче, у нас девушка учится водить крузер. Меня трясет, мне страшно. Да ничего, все нормально будет. Девушка боится. Страшно. Но идем уверенно. Мне кажется, на ней надо чуть побыстрее ездить. Конечно. Типа ты, если будешь тихо ездить, ты кайф никакой не словишь. Да. Но у нас сзади, посмотрите. Да, у нас сзади как бы скутер тут вот стоит. Коробочки тут, вещи всякие, сухпайки, еда. Любимые сухпайки. И вся такая тема. Вот. Что, собственно, случилось-то? Мы разбирали этот глушитель весь, разрезали там тыдым-сядым. Сейчас поехали за мопедом, собрали мопед, едем обратно в гараж, чтобы этот глушак сварить и обратно поставить. Да, чтобы он был вечером, чистенький. Да, поедем кататься. Итак, на дворе ночь, мопед, я ничего не вижу, не сделанный. Зато у нас тут Опять царская. жрачка, собственно говоря. Дала мне наоборот. Мопед в идеале покупайте, цена 50 тысяч рублей, как бы вот. Ничего, ну не продаем. Крышка, Все равно. Люди с горного. Че, погнал? Каску надень, разобьешься. Что такое? Сплюнь, не разобьется. Тормоз! Не страшно. Видимо, он валит сильно. На фотографии этого не видно, что он сигналит. Нет, ты все равно типа умеешь как-то. А кто это? А кто это? Какая у вас техника? Моя. Оп, сразу же Испугался. закрыл. Да. Это вам не спорты какие-нибудь. Он что-то перестает ехать, когда в пол. Он что, пошел, Страшно, когда с самого начала пошел. Да. Непривычно то, что ноги вместе и вот это вот. Я говорю, он с самого начала такой орет такой. Надо вот сюда, вот так вот. Я говорю, он такой орет, а потом раз привод начинается, он потянул такой. А что тебе было страшнее, баллонить или на нем сейчас ехать? Давай его в прокат сдавай, ты смотри, сколько народу собралось.